А сейчас я поделюсь с вами одним интересным рецептом. Рецепт не будет включать в себя сбор каких-то трав, потому что травы есть не у всех, а вот коньячок часто у многих дома стоит. Так вот, если у вас кашель, который просто уже ничем не лечится, надоел уже страшно и что-то надо с ним делать, то есть такой рецепт, уже проверенный миллион раз, замечательный, вкусный и прекрасно работающий. Берем 1 ложку сливочного масла, 1 ложку коньяка, 1 ложку меда и, если есть, 1 ложку алоэ. Сок алоэ продается в аптеке. Если нет, можно без него. Если есть, то с ним. То есть у нас все 1 к 1. 1 ложка меда, 1 ложка масла, 1 ложка коньяка и 1 ложка алоэ, сока алоэ, если есть. Все это в маленькую мисочку греем и понемножку пьем таким горяченьким. Кашель будет проходить просто на глазах. Будьте здоровы! С вами была Эльза Беркана.